пускай судьба рассудит пред этой красотой. Все суета и дым, бродяга и задира, я обошел полмира, но встану на колени пред городом моим. Известно ли вам, что я бродил по городам, не имел пристанища и кров, простор меж небом и невой. Не дай мне Бог, не дай мне Бог, не дай мне Бог другого. Самодержец всероссийский и прочее, повелеваем. Как в пулю сажают вторую пулю или бьют на пари по свечке, так этот раскат берегов и улиц Петром разряжен без осечки. Тучи, как волосы, встали дыбом над дымной бледной Невой. Кто ты? О, кто ты? Кто бы ты ни был, город вымысел твой. Как явь вплелись в твои туманы видения 200-летних снов. О, самый призрачный и странный из всех российских городов. И майской ночи в белом дыме, и в завывании зимних бург, ты всех прекрасней, несравнимый, блистательный Санкт-Петербург. Открылся бал, кружась летели щиты молодые за щитом, одежды роскошью блестели, а лица свежей красотой. Усталый из толпы я скрылся и жакую склоня главу, к окну в раздумье прислонился и загляделся на него. Онегин, добрый мой приятель, родился на берегах Невы, где, может быть, родились вы или блистали, мой читатель? Нет ничего лучше Невского проспекта, по крайней мере, в Петербурге. Для него он составляет все. Чем не блестит эта улица, красавица нашей столицы? Ложи блещут, портеры кресла все кипит, в райке нетерпеливо блещут, и взбившись занавес. Услышу ли вновь я ваши хоры, узрю ли русской терпсихору душой исполненный полет?
багряном диске. Ангел твой на обелиске, словно солнце, младший брат. В кругу кровавом день и ночь болит жестокая истома. Никто нам не хотел помочь за то, что мы остались дома, за то, что город свой любя, а не крылатую свободу, мы сохранили для себя его дворцы, огонь и воду. Уже ли вы не любовались на сфинксов Фивскую чету? Уже ли вы не целовались на поцелуевом мосту? Уже ли белой ночью в мае вы не бродили в него? Я ничего не понимаю, мой Боже, как несчастны вы! Смерти в зените стоят. Кто идет выручать Ленинград? Не шумите вокруг. Он дышит. Он живой еще. Он все слышит. Как на влажном балтийском дне сыновья его стонут во сне. Как из недр его вопли хлеба до седьмого доходят небо. Безжалостно эта твердь, и глядит из всех окон смерть. Я к розам хочу, в тот единственный сад, где лучшее в мире стоит из оград, где статуи помнят меня молодой, а я их под Невской помню водой. В душистой тиши между царственных лип мне мачт корабельных мерещится скрип, и лебедь, как прежде, плывет сквозь века, любуясь красой своего двойника. Над Петроградской твоей стороной вьется веселый снежок, вспыхнет в ресницах звездой озорной, ляжет пушинкой у ног. Тропу задумчивый иней кост твоих светлую прядь, и над бульварами линий по ленинградскому сине вечер спустился опять. Вернулась мой город, знакомая связь, до прожилок, до детских припухших желез. И вернулась сюда, ты глотаешь скорей, прибежит ленинградских ночных фонарей. И вернулась мой город, знакомый до слез, до прожилок, до детских припухших желез. Узнавай же скорее декабрьский денек, где к зловещим одегтю подмешан жук. Thank you.
души. Вся наша жизнь — кружевное сплетение, его созданный образ вовек не рушит, где каждый узор как послание принят, где каждый узор отпечаток души. Просторы Белого моря, кажется, что оно вобрало в себя всю мощь и величие русского севера. Именно здесь берет свое начало моя малая родина.
город трудовой доблести и славы Северодвинск. История моего города началась с рабочего поселка Судострой, основанного рядом с Николо-Карельским монастырем неподалеку от Архангельска. Место в дельте Северной Двины считалось наиболее защищенным с Белого моря. Именно там было положено начало судостроительной промышленности. Вчерашние поморы и крестьяне, для которых море как поле, строили из поселка город, живущий в ритме верфи. Благодаря героическому труду корабелов была обеспечена мощь Северного флота, что имело большое значение в годы войны. В наши дни Северодвинск носит государственное почетное звание «Город трудовой доблести». Я часто вспоминаю суровую, но такую родную северную природу моей малой родины. Здесь можно вдохнуть холодный воздух Белого моря, насладиться северным сиянием над бескрайними льдами или ярким закатом на пляже острова Ягры. Но ты взрослеешь, а покидать родные места действительно бывает тяжело. Это целый клубок противоречивых чувств. С одной стороны, ты в предвкушении новой жизни, но в глубине души ты понимаешь, что приходится расставаться с беззаботным детством. Кажется, что оставляешь здесь частичку себя, своих воспоминаний. И детство, которое так хочется продлить, ускользает безвозвратно. Но взросление необратимо. С грустью ты делаешь шаг в самостоятельную жизнь, чтобы однажды возвратиться уже иным человеком, готовым дарить тепло родным местам. Всегда есть причина, по которой я сюда возвращаюсь. Это моя семья. Мама всегда встретит тебя в дверях и с распростертыми объятиями скажет: «Мы так тебя ждали». За дверью детской комнаты все осталось ровно так, как ты все оставил и уехал почти четверть жизни назад. Хранящие воспоминания самых светлых и радостных дней. Город, где северное сияние озаряет ночное небо, а Белое море омывает берега подобно ласковым объятиям матери. Много тысяч лет назад захотелось Всевышнему подарить всему живому такую землю, где счастье находил бы каждый, кто на нее ступил. И призвал Всевышний к себе трех своих любимых созданий: оленя, сокола и дерево кедра. И велел им найти место, на котором сойдутся все трое, и быть там золотому краю.
расскажу тебе об этом удивительном месте. Знаешь ли ты, что мы сейчас возле самого настоящего волшебного озера? Вокруг окунёва таких озёр 5. Вода в них целебная. По легенде, если искупаться в каждом из них, можно исцелиться от всех болезней и даже обрести бессмертие. Только вот 5-е озеро, водоём, спрятано от глаз. Потому так и займемся. Местные говорят, оно у всех на виду, но его никто не замечает. В Окунёво стягиваются самые разные культуры. Каждый год здесь празднуют солнцестояние и рождение Перуна. Разводят костры, водят хороводы, а девушки плетут венки и пускают их по озерной воде. А в восточных поверьях в Окунёвских землях находится древний храм Кахамамана. И где-то в глубине озер все еще лежит волшебный кристалл, обладающий невероятной силой. Эта энергия притягательна не только для земля. Здесь часто видят летающие тарелки и другие неземные явления. Побывавшие здесь рассказывают о песнях русалок, чертях, вешах, о купе земли и о том, что это место – новый ковчег. А сами озера имеют метеоритное происхождение. А еще я, кажется, знаю, где прячется то самое потаённое озеро. Но об этом я расскажу в другой раз.